puissance. Cela peut bien passer votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France. À l'ennemi je ne tends pas la main. À l'ennemi. Dragi gledalci, dobroveče. Vi gledate emisiju Pariz-Beograd-Moskva, jubilarnu, ovoga puta veoma zanimljivu jer imamo specijalnog gosta. Vi znate da mi predstavljamo narodnu diplomatiju i da odgovaramo na vaša pitanja na Twitteru, koja dobijamo naravno i podelimo ih i svako obično odgovori na 3 pitanja. Sve zemlje. Ovoga puta odgovarat će uglavnom Velika Ruska federacija jer imamo jednog izuzetnog gosta, a Francuska i Srbija će malo manje pričati, ali ćemo pričati o svetu koji dolazi, o onome što znate i što jeste naša misija. Dakle, Veliku Rusku federaciju, pošto smo mi narodna diplomatija, večeras predstavlja čuveni, ugledni profesor, akademik i profesor Aleksandar Dugin, koga Srbija poznaje i čitav svet ga poznaje. On je trenutno u Beogradu i zato nam zamenjuje našu Marinu Aleksandrovnu Galogažu, koja je inače predstavljala Rusiju kao osoba koja vodi rusku, da kažemo, dijasporu u Srbiji, znači Koordinacioni savet Rusa. Večeras Veliku Rusku federaciju predstavlja Aleksandar Saša Dugin, ovde prisutan. Dobro večer, Saša. Спасибо тебе, что ты здесь. Добро пожаловать в Сербию. Благодарю. Francusku predstavlja kao i uvek geopolitičar, istoričar, profesor Iba Taj, i njega poznajete. Vi njega zovete srpski Archibald Rajs, evo ga tu je. Dobro večer i bonsoir. Bonsoir. Srbiju predstavljam ja. Mi ćemo gledati da što manje govorimo, ali da čitamo pitanja i da iskoristimo prisustvo velikog geopolitičara i profesora i našeg prijatelja Saše Dugina da odgovori na vaša pitanja. Izabrali smo 3 pitanja, ima ih dosta. Od kako je Aleksandar Dugin održao sinoć predavanje i jutros je držao predavanje, idemo odmah na pitanja. Ja ne čitam imena, ali samo da kažem, pitanja su došla iz Beograda, iz Kragujevca i Čačka i jedno iz Republike Srpske, jedno iz Banja Luke. Imena uvek imate na našem sajtu, da sad skratimo vremenski, znači nećemo pominjati u ovom trenutku imena. Prvo pitanje, počinjemo sa Rusijom, znači to nije zemlja nego kontinent, znači počinjemo sa Velikom Rusijom. Prvo pitanje za našega prijatelja jeste, Marko iz Beograda je postavio sinoć već, znači posle tvog prvog predavanja, on čak i jutros nije ni slušao. Poštovani gospodine Dugin, vi ste svedok da vaša domovina, ja sada govorim srpski, ali sve ćemo mi to prevesti, da vaša domovina danas ide putem razvoja kapitalizma i jedne vrste oligarhijske plutokratije, a mi Srbi gledamo na Rusiju kao na spas, kao na zemlju odakle će doći spas i ne samo vojni, nego ideološki, idejni i tako dalje. Naš gledalac smatra da takva Rusija, oligarhijska, plutokratijska, ne može da spase Srbiju. Verovatno misli na sve ovo što se u svetu dešava, propast dolara i tako dalje. Kraj jedne paradigme i pita vas, odnosno pita tebe, Saša, šta ti o tome misliš? В первую очередь благодарю за приглашение на вашу программу. Очень рад приветствовать всех моих сербских друзей, которых у меня миллион. Я думаю, все сербы наши друзья и все русские друзья сербов. Но если говорить более конкретно, в России сейчас очень специальная ситуация. Ну, во-первых, надо разделять вечную Россию и историческую Россию. И вечная Россия – это тоже очень важный фактор. Также и вечная Сербия, и вечная Франция, и вечный Иран, вечная Индия. Это наша глубокая идентичность, которая не меняется. Политические режимы могут меняться. Эта идентичность не меняется. Но представлена эта идентичность в каждом обществе по-своему.
Ведь мы и в советское время были русскими. Ну, конечно, мы были в другом контексте. Так вот, сейчас Россия состоит из нескольких частей. Во-первых, есть русский народ. Это носитель как раз этой самой вечной России. И есть Путин, который этот русский народ воплощает. Между ними существует резонанс. То есть, на самом деле, Путин имеет свою легитимность, потому что он отражает именно то, что хочет русский народ. И вот русский народ и Путин, они образуют ту ось, которая делает режим в стране легитимным, сильным, суверенным, что заставляет бояться, ненавидеть или любить русских. То есть мы сами точно так же видим. Мы, вы знаете, были социологические исследования, которые показывали, как вы относитесь к Путину. Там 80% очень хорошо. А потом, как вы относитесь к правительству Путина? 70% плохо. Смотрите, все хорошо относятся к Путину, и все плохо относятся к правительству. To znači da ovo se pitanje i ne odnosi na samog predsjednika, jer Putin je jako popularan u Srbiji, ali su sada videli da su opet neki oranžisti na delu i tako dalje. Ja mislim da naš Marko gledalac pita u vezi ovih oligarha oko Путина. Вот, это я как раз хочу сказать. Дело в том, что есть Путин, есть народ, а вот между Путиным и народом как раз находится та олигархическая элита. Да. Она наполовину это коррупционеры, а наполовину это либералы, западники, которые даже не за Трампа, которые за Хиллари, которые за Макрона, которые за глобализацию. И вот эти коррупционеры и олигархи, они формируют значительную часть нашей элиты. Есть, конечно, такие случаи, как Лавров, как Шойгу, которые очень хорошие. Они продолжают эту легитимную модель. Но большинство элиты... Да, не совсем. Интеллигенция — это другое понятие. Интеллигенция... в Париже они сказали, интеллигенция пежоративно. Ну да, на самом деле у нас сейчас ее практически она растворилась, эта интеллигенция. А у нас вот есть народ, Путин и элиты. И вот то, что нас спрашивает наш зритель Марко, он спрашивает об олигархических элитах. Да. Они не только Сербии не помогут, они Россию уничтожают. Да. Это наши враги. Они носители глобального капитализма. Ясно. Но они часть нашей системы. Это идет борьба. То есть, но борьба у нас не просто, как, например, в Европе. Там борьба народа против элит. Да, да. И элиты сплоченные. А у нас тройная система, да. 3 уровня. Народ, элиты, которые против народа, глобалистские элиты, олигархические, и Путин. То есть у нас над элитами еще есть наш представитель. Это делает ситуацию более сложной. Но, конечно, в каких-то вопросах он может решать, а в каких-то он зависит от этих глобальных элит. Поэтому надежда Сербии, что Россия укрепится, и между Путиным и народом русским устоятся другие отношения, а дай Бог мы изменим эту коррупционную либеральную элиту. Ali ti sam si predstavnik i naroda i elite. Ti si dete intelektualaca i vojnih lica, a sam si profesor, intelektualac, a istovremeno pripadaš tom narodu. Znači, između tebe и народа нема празднины. Вот это, поэтому меня все и не любят. Это вот вы ответили, Мила, почему меня в России очень сильно не любят, потому что я и как раз являюсь представителем и народа, и интеллектуальной элиты одновременно. Но таких очень мало, потому что большинство народ безгласный, народ чувствует, но не может сказать. А элита, которая мыслит и которая представляет собой правящий класс, вот она как раз в большинстве своем ориентирована на глобализацию. Вот в том-то и дело, что евразийство, ну и многие люди, у нас есть такие люди, но они подавляющие, в элите мы подавляющее меньшинство. В народе мы большинство. У нас народ мыслит так же, как я. Это и так же, как Путин. Мы на всех уровнях сходимся. Но в том-то и дело, что эта линия очень тонкая. Между народом и Путиным стоит элита, которая их разделяет, и стоит маленькая линия евразийцев, консервативных революционеров, сторонников 4-й политической теории, то есть нас, которые мы пытаемся это объединить. Если нам это удастся,
то эта линия, народная линия, настоящая, вечная Россия получит институционализацию. Да. Если не удастся, то Россия ожидают тяжелые времена. A medija, ko drži medija? Jer ja znam na zapadu medija drže, to je sve JP Morgan, Goldman Sachs. У нас не совсем так. У нас, смотрите, у нас медиа подчинены государству. Но само государство имеет две стороны. То есть там, где они подчинены Путину, они проводят геополитическую правильную линию. Да. Но все остальное, культура, образование, развлечения, все абсолютно глобалистское. То есть медиа принадлежит... И вот отсюда двойственность. С одной стороны, мы видим патриотизм наших медиа. И Russia Today, и другие очень правильную, верную позицию. Russia Today, Россия сегодня, это отлично. Да. Да. Но одновременно, если мы посмотрим на образовательную, на этическую, на развлекательную политику, это уже другое совершенно. Поэтому все в России двойственно. С одной стороны, Путин и народ, а с другой стороны элита. Как гриб. Да, да. И, нас в Сербии тоже все вдвойственно. Этим мы, знаете, отличаемся, например, от Европы, от Сербии. Этим мы отличаемся. Но этим мы похожи на Америку. Смотрите, что в Америке произошло. Народ, американский народ, выбрал себе такого вот американского Путина. И вся элита американская, восстала против этого. То есть ситуация очень сходная. И есть люди, которые, в общем, ориентированы на Трампа, которые говорят, мы зеркальны сейчас, у нас очень много сходства. Вот сегодня. А вот во Франции есть Макрон, который глобалист, такая же глобалистская элита, и несчастный французский народ, который нам очень близок, и мы с ним солидарны. Но он пробиться через эту каменную стену элиты и Макрона не может. Само u Evropi spava još uvek narod, sad se polako diže. Как сказал Обломов, они спавают, а за Россию говорят. Да, вот действительно, Европа уже, мы думали, что она проснется, но она все продолжает еще спать. Još uvek, mada je blizu varnice. Bon, alors la question c'est, comme ça de brûle pour point, est-ce que il ne faudrait pas essayer de jeter les bases dans toute l'Europe, dans tous les pays européens, d'une sorte de Comintern, de natte interne, d'une sorte de structure extra-parlementaire, d'action politique et de contre-propagande de l'Atlantique au Pacifique. Une organisation à partir de la base eurasiste, continentaliste, qui est le mouvement eurasiste international, et des groupes associés. Est-ce qu'il ne faudrait pas, dans les circonstances présentes, essayer de développer ce genre de structure, ce genre de mouvement dans tous les pays? Alors, je suis tout à fait d'accord. Je crois que cette idée, c'est en marche. On essaie de le faire. Parfois, il manque les moyens. Parfois, parce que, par exemple, si nous imaginons la situation quand, entre Poutine et le peuple, il y a certains liens assez solides, avec institutionnalisés, dans ce cas, on pourrait compter sur certaines ressources de la Russie. Mais ce n'est pas le cas. Parce pourquoi je pose la question. Oui, parce que comme j'ai expliqué à Nela, nous devons la rupture entre Poutine et le peuple. Il y a l'oligarchie, les occidentalistes, les libéraux, les globalistes, ils sont tous là et ils préviennent, ils ne nous laissent pas d'utiliser les ressources de l'État pour faire la cause de monde multipolaire. Et c'est pourquoi nous cherchons les moyens de faire élargir, d'élargir notre action dans les fondations. Parce qu'il existe en Occident une propagande qui dit Poutine et la Russie, et l'État russe mènent des actions, sont à l'origine de mouvements, etc. Mais ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. C'est pourquoi nous ne sommes pas tellement implantés, parce que on procède par les enthousiastes. Mais ce qui est très, très important, le mouvement ou la tendance plutôt croît, parce que
lancement de ma quatrième théorie politique dans tous les pays, de l'Europe et aussi dans certains pays de l'Asie, c'était vraiment une nouvelle page. Nous avons élaboré avec Alain de Benoît cette théorie-là. Et c'est en quelque sorte continuation de la lutte de Thiriard, de continentalisme, de la géopolitique, de tous les de grande Europe. Et Poutine a dit à quelques instants ce qu'il partage l'idée de grande Europe, de Lissabon jusqu'à Vladivostok. Voilà. Alors Poutine a été influencé et la question que se pose beaucoup en France et dans d'autres pays, c'est quelle est l'influence d'Alexandre Douguine sur Vladimir Poutine. Quand j'étais... Samo da kažem za naše gledalce, Saša Dugin se smatra idejnim stvaraocem i čovekom koji inspiriše i pokreće predsjednika Ruske federacije, Vladimira Putina, i zato je ovo pitanje postavljeno. Quand j'étais à Washington dans 2005, en me présentant Zbigniew Brzezinski. Yes. J'ai rencontré Brzezinski et les autres, Fukuyama et les autres. Quand il n'est plus parmi nous. Non, il est mort il y a pas longtemps. Quand j'étais présenté par les Américains à l'Institut de Hopkins, ils ont dit ne posez pas la question sur l'influence de Douguine sur Poutine, mais voyez-vous ce dessin où il y a les idées que Douguine a affirmées à partir du début des années 70 et qui sont les actions politiques concrètes que Poutine a entreprises après son venue au pouvoir. Donc, vous n'aurez plus les questions. Mais il ne s'agit pas de l'influence directe, je voudrais dire. Ou plutôt, l'influence directe est beaucoup plus réduite parce qu'il y a beaucoup d'autres gens qui ont beaucoup plus d'influence sur Poutine. Mais à mon avis, personne n'a influence sur lui. C'est un personnage assez dur. Et l'influence est difficile à calculer de toute façon. Oui, mais ce qui est très important, c'est ce que nos efforts sur le racisme, sur la géopolitique, sur la nécessité de combat contre le mondialisme et la globalisation, contre le libéralisme. Nous avons criminalisé l'idéologie libérale en Russie. Oui, parce que Poutine était à l'origine, faisait partie du clan des libéraux de Saint-Pétersbourg. Plus ou moins. Mais maintenant, nous avons, nous insistons. Nous insistions plus en plus, beaucoup des années en proposant les angles différents de problèmes, en insistant sur les arguments, et finalement, on est parvenu de faire l'union eurasiste, souveraineté comme la valeur plus haute de la Russie actuelle, et nous avons préparé intellectuellement la réunification avec la Crimée, avec l'Est de l'Ukraine, et nous avons justifié et préparé intellectuellement l'intervention en Syrie. En même temps, nous sommes les avocats de rapprochement entre la Russie et la Serbie, et aussi la nécessité de l'appui des forces populaires de droite ou de gauche, antilibéraux, libérales en Europe. C'est le cheminement des sociétés de pensée. Oui. Ce sont la force des idées. Da pređemo odmah na drugo pitanje. Drugo pitanje je postavila Jelena iz Beograda. Gospodine Dugin, zbog čega vi ne pripadate Evropi slobode i naroda, o kojoj je Mila puno puta pričala u ovoj emisiji? Mi smo mnogo govorili o tome i pred francuske izbore i posle, jer mi pripadamo grupi koja se zove Evropa slobode i naroda, Europe of Freedom and Nations, odnosno l'Europe de Nation et de Liberté, ali mi pripadamo naravno zajedno sa Velikom Rusijom, ali pitanje se odnosi na Sašu, našeg prijatelja. Zašto vi, Saša, lično ne povedete taj pokret? A pa to je u stvari pitanje odnosa Evrope i Rusije. Ну, во-первых, Россия не член Евросоюза. Марин Ле Пен. Россия не является членом Евросоюза, поэтому лично участвовать в этом мы, русские, не можем. Хотя надо сказать, что
мы поддерживаем все те тенденции, которые направлены на утверждение суверенной Европы, потому что Евросоюз это не суверенная. Реальных народов. Да, реальных народов. И в этом отношении та группа, которая создана была в Европарламенте, мы еще ее полностью поддерживаем. С большинством из них у России хорошие отношения, особенно у нас хорошие отношения и с Национальным фронтом, у нас хорошие отношения с Лигой Севера, очень с партией Свободы. Я надеюсь, что АФД, германская партия Альтернатива für Deutschland, и мы очень солидарны с этим направлением. Другое дело, что, конечно, наше влияние России на европейскую политику преувеличено. У нас ограниченные ресурсы, и мы поддерживаем также Россия поддерживает и другие движения. Marina je dobila 2 kredita od predsjednika ruskog. Ну, как очень хорошо. А сколько американцы финансируют? Хорошо, а сколько в Макрона вложил Ротшильд или другие? To je smiješno jer su u Francuskoj njoj spočitavali 2 finansijska kredita od ruskog predsjednika, a Macron je sam proizvod Rothschilda, on ne postoji. Macron je nepostojeća osoba. Тем более его никто не знал, и вдруг такой. А если четвертая политическая теория, как сказать, если она охватняет Европу с реальных народов. Вот это очень интересно, потому что когда европейские патриоты, правые националисты, когда они выступают против Евросоюза, против либерализма, против миграции, против беженцев, против исламизации Европы, они предлагают негативную повестку дня. Она правильная, хорошая, но она чисто негативная. А когда мы начинаем спрашивать о них, а какую позитивную программу вы предлагаете, они обычно возвращаются к старому национализму. И в этом ограничение, потому что старый национализм сейчас не будет действовать. Разрушив Евросоюз, что хорошо, они не создадут настоящую европейскую силу, настоящее европейское геополитическое единство. И здесь четвертая политическая теория. Здесь континентальная геополитика имеет огромное значение, потому что четвертая политическая теория направлена против национализма. Это антинационалистическое учение, поскольку оно предполагает, что не может быть одного народа более лучшего, чем другой. Оно старается выстроить диалог между различными этническими группами. И это для Европы просто необходимо, потому что кроме отрицательной повестки дня, критика Евросоюза, должна быть у этих сил положительная. И я не знаю, вот я полагаю, что четвертая политическая теория и новые правые, и европейская консервативная революция, и идеи Хайдеггера, и культурная антропология, если брать лево, на самом деле, вот все вместе это составляет основу для нового мировоззрения той альтернативной силе, которая складывается. De toute façon, par rapport à ça, il faut être assez pragmatique parce que même ce groupe dont tu parles, fondé autour du Front National à Bruxelles, enfin à Strasbourg plus exactement, c'est un groupe disparate avec des mouvements qui n'ont pas exactement les mêmes points, les mêmes positions. Ils ont les mêmes positions sur un certain nombre de sujets, mais pas sur tout. Mais ils ne doivent pas avoir, parce que sinon ça aurait été le Comintern. Non, mais c'est ce qu'il faut. Non, mais attention. Non, mais là, ce qu'il faut, c'est, comme disait Dugin, je me souviens ici, un soir sur un bateau sur le Danube, quand il était venu, et nous étions ensemble, il faut un noyau dur et tout autour plus de souplesse, de la souplesse. Il faut un noyau dur sur le plan idéopolitique et ça s'articule selon les pays, et différemment selon les pays et selon les situations. Mais je pense qu'il faut une structure centralisée qui impulse son action, ce ne soit pas uniquement idéologique, son action dans tout le continent européen et même au-delà. Oui, mais pas simplement. Tu sais mon engouement pour le Québec libre et l'Acadie libre. Bon, il faut que ça se développe. C'est pas simplement en Europe. On doit voir plus loin. Et cette structure, c'est justement, tu dis non au Comintern, c'est une sorte de Comintern ou c'est une sorte de NAT interne, peu importe comment on peut l'appeler. Le problème, c'est qu'en Russie, il n'y a pas d'État idéologique.
il y a un État qui va dans les bonnes directions, qui soutient la Syrie libre, la Syrie d'Assad, qui a de bonnes relations avec l'Iran, avec l'Arménie, qui voudrait avoir de bonnes relations avec une Serbie qui serait un peu différente, c'est-à-dire une Serbie qui serait debout. Et comme il n'y a pas d'idéologie d'État en Russie, on ne peut pas parler de Comintern ou Natintern qui en dépendrait, puisque ça n'existe pas. Bon, donc il faut le former dans des groupes indépendants. To je vezano za treće pitanje koje je postavio naš Nenad iz Republike Srpske i on upravo pita, gospodine Dugin, na koji način vi vezujete vašu četvrtu teoriju, odnosno političku teoriju i sliku sveta, jel? Svetonazor, kako mi kažemo svetonazor, Weltanschauung, sa slavjanofilskom idejom. Ja pretpostavljam, on ovdje samo kaže slavjanofilska, ja pretpostavljam da govori o Bulgakovu, Hercenu, Homjakovu, Solovjevu i все. Znači pravi klasični slavjanofili. Od Trubeckoja pa nadalje. Да, на самом деле это очень интересный большой вопрос. Но, во-первых, мы... To je ideja, da. Я принадлежу к направлению евразийцев. Евразийцы появились в начале 20-х годов в Европе, и они были наследниками славянофилов. Да. Конечно, евразийство в 80-е, в 90-е годы мы существенно и развили. Оно, конечно, другое сейчас, чем у отцов-основателей, у евразийства Трубецкого, Савицкого. Но на самом деле можно сказать, что мы по-прежнему остаемся славянофилами. То есть славянофилы, они выделили самое главное, они выделили понятие «народ». Народ славянофила. Они были не столько сторонниками империи или царской власти, они были против Запада, но главная их ценность была народ. И вот эта ценность, можно сказать, народа, она как бы и исторически перешла в главную ценность для нас. И в четвертая политическая теория строится на народе. Но как она относится с экзистенциализмом? Дело в том, что Хайдеггер, я последователь Хайдеггера, он выделил в качестве нового такого замены субъекта Дазайн. И вот мы рассматриваем народ, тот же самый народ, как у славянофилов, понятие цельности, у Хомякова, у Аксакова, мы рассматриваем народ экзистенциально. И есть одна формула, немецкая формула, которую сказал Хайдеггер. Dasein existiert völkisch. То есть Dasein существует через народ. Мы не можем быть Дазайном индивидуально, потому что у нас не будет языка. Нет, это невозможно. Невозможно. А язык по Хайдеггеру — это дом бытия. И вот поскольку язык мы получаем от народа, от нашей культуры, то эти вещи очень тесно взаимосвязаны. Поэтому можно рассматривать и евразийство как продолжение славянофилов, и четвертую политическую теорию как продолжение евразийства, и одновременно изначальное учение о народе как субъекте переходят в четвертую политическую теорию сквозь эти разные трансформации. Поэтому мы очень тесно связаны с славянофильским течением. Мы также оцениваем реформы Петра отрицательно. Мы также положительно рассматриваем теорию Москва, Третий Рим. Мы также против западнических влияний в русской монархии. Для нас народ важнее всего. Вот это движение в четвертой политической теории. Народ — это субъект истории. Мы совершенно забыли его накануне нового времени. В наших конституциях народ присутствует. Он и объявляется носителем высшей власти. Но если мы смотрим, как этот правовой пункт о том, что народ является высшим носителем власти, трактуется, мы сразу говорим, это либеральная трактовка. Народ — совокупность индивидуумов. Или классовая, как было в коммунизме. Или национальная, буржуазная, которая тоже совершенно другая. Народ для нас не совокупность индивидуумов, не класс и не совокупность граждан. Народ — это некое органическое понятие, как считали славянофилы. Upravo u psihologiji i psihijatriji bi tome bila najbliža koncepcija Danilevskog, Nikolaja Danilevskog i Junga, jer je tu ta kolektivno nesvesno... Очень можно точно сказать, как Данилевский обосновал множественность цивилизаций, который является базовым подходом четвертой политической теории на евразийство. А Юнг
добавил к этому понятие коллективного бессознательного. Я, кстати, Jung je 50 godina kasnije, posle, u svetu obično znamo Karla Gustava Junga, zanimljivog jako autora, o kome ja dosta pričam, ali Danilevski je pola veka pre Junga pričao već o kolektivnom, govorio već o kolektivnom. Да, он говорил о культурно-исторических типах, и предвосхищая Шпенглера и Юнга. И это очень вы правильно, Мила, Kad si rekao Špenglera, na zapadu ga sad često pominju. Ovih dana. Да. Но, во всяком случае, действительно, коллективное и бессознательное Юнга — это очень важный момент. И очень важно, я говорил с учеником Хайдеггера, профессором Херманом, и я ему изложил историю о множественности дизайнов. Для Хайдеггера это было бы нечто необычное. Мы как раз с ним очень долго об этом говорили, но он сказал, что если вы сумеете доказать и обосновать множественность дизайнов, как множественность коллективного бессознательности, как множественность культурно-исторических типов, то тогда это будет революция в понимании Хайдеггера. Поэтому но мы Хайдеггера рассматриваем именно так, что существует не один дизайн, а существуют разные дизайны. И только через вот эти разные дизайны, если мы будем глубже в них уходить, а это и есть с нашей точки зрения народ, тогда мы сможем достичь настоящего универсализма, а не того универсализма, с которым мы имеем дело сейчас, когда нам опыт одной цивилизации, хороший или плохой, вообще не важно, сразу навязывает всем остальным. Вот это абсолютный расизм, этноцентризм, и в этом отношении самая страшная тоталитарная природа либерализма. Потому что они говорят, вам нужно это. Откуда они знают, что нам это нужно? Postoji jedna jako dobra knjiga koja se zove Liberalisme totalitaire. Autor je Jacques Langlois. Ljudi je uglavnom u Srbiji nisu čitali, ali na zapadu je ona jako čitana, ali interesantno je da Heidegger isto nije u Srbiji mnogo obrađivan, u Francuskoj jeste. U suštini slavjanofilska ideja jeste neka vrsta egzistencijalizma. Ты согласен? Вот я как раз и сказал, если понимать экзистенциализм как у Хайдеггера, а не как у коммуниста Сартра, или как его понимают. Нет, Сартр это другое. Да. Вот если понимать именно хайдеггеровское учение. Il a pompé chez Heidegger. Oui, mais c'est quand même différent. Но это действительно quand même différent. Но я думаю, что если обратиться под экзистенциализм понимать Хайдеггер, то мы очень многие сходства со славянофилами увидим. И в четвертой политической теории через отождествление народа и дизайна, поскольку для нас дизайн и народ это одно и то же, мы как раз и видим это уже последовательное, продуманное теоретическое отождествление славянофильской традиции и хайдеггерианства. Я бы лучше говорил не об экзистенциализме, а о хайдеггерианстве. Da. Mi jako mnogo, dragi gledalci naši, vi znate koliko mi mnogo govorimo o tome da živimo u vremenu kad nema ni levice ni desnice, da je ne samo zato što je levica lažna i što je desnica lažna. Francuski general de Gaulle je govorio nisam socijalista jer svi lažu, nema socijalista iskreni, ni mi u Srbiji nemamo ni levicu ni desnicu i sve je fata morgana, sve je u stvari jedna šizofrenija. Možda je upravo ovo što ti, Saša, pričaš način da se теоретизует, jer народ nije ni levica ni desnica. Вот, это совершенно верно. Это очень хорошо сказал Честертон. Честертон сказал, элита должна быть правой или левой, а народ никогда не бывает ни правым и ни левым. Он всегда един. И те, которые пытаются расколоть народ на правых и левых, хотят его уничтожить. Поэтому вы совершенно правы, что они должны быть ни правых, ни левых. И это именно с помощью правых и левых народ попадает в ловушку. Они очень больше всего сейчас боятся популизма. Популизм — это когда народ говорит от самого себя, не считаясь с идеологией элит. И четвертая политическая теория настаивает на этом. Четвертая политическая теория — это как бы идеология популизма. Все говорят, у популизма нет идеологии. Есть. Просто она не подходит под эти три. Она не левая, не крайне левая, не правая, не крайне правая. И, конечно, она антилиберальная. Поэтому четвертая политическая теория — это как бы пробуждение сознания народа, то есть массы, который не правый, не левый, но это не значит, что он не может себя интеллектуально представить. Вот четвертая политическая теория — это интеллектуальное представление народа. Mada je malo te ideje bilo čak i među ideolozima fašizma, mislim na one originale, ne mislim na zloupotrebu, nego jer je fašistička ideja u početku bila ideja vrlina.
ideja vrlina, društvo vrlina, starogrčko društvo vrlina, posle to otišlo sve u pogrešnom pravcu. Juste une question. On a dit que justement c'est une conception très intéressante parce qu'elle annule gauche-droite. Il n'y a que le peuple. Le système a intérêt à maintenir la fiction d'une droite de droite et d'une gauche de gauche. C'est la scission du peuple. Comme cela qu'il peut se maintenir. Et on voit très bien qu'effectivement, il y a de plus en plus de prise de conscience du fait que le libéralisme est un totalitarisme. Et qui contrôle tout et qui, sur la base de la réduction économique et financière. Oui, oui. Mais le macronisme, puisqu'on tourne un peu autour de Macron, là, c'est un ballon qui va éclater très vite parce qu'il n'y a rien dedans, c'est vide. C'est un emballage. Mais il n'existe pas. Puisqu'il veut plus de Bruxelles, il n'existe pas. Non, mais le macronisme n'existe pas. Les gens qui ont voté pour Macron contre Marine Le Pen au deuxième tour, c'est un tiers de macronistes, il y en a. Macroniste, c'est l'hyperclasse privilégiée, ce que Jean-Claude Michéa appelle la gauche kérosène, toujours entre deux avions. C'est la gauche qui vit sur des fantasmes et qui a pensé que Marine Le Pen allait rétablir un fascisme en France. Et donc une partie de la gauche a voté pour Macron. Et puis aussi le secteur de l'immigration et de la post-immigration manipulée. Les trois catégories. Mais ce qui est intéressant, c'est que Macron représente le libéralisme pur. Oui. Ni droite, ni gauche. Mais aussi ce libéralisme pur manipule par le peuple en le faisant... Il a volé l'étiquette ni droite ni gauche. Il l'a volé. Ne, ali on je zato što je sistem morao da se održi. Oni su izabrali Macrona, sistem je rekao Marini Le Pen, koja nije ni levo ni desno, možemo da suprotstavimo samo супер либерала, koji neće biti ni levo, ni desno. Это именно так, но это как раз и есть две противоположности. Либерализм не левый и не правый и оперирует левыми и правыми либеральными. А Марин Ле Пен в данном случае выступала от именно народа, от популизма. C'est si vrai que les endroits où on a voté le plus pour elle, pour le Front National en France, sont les endroits qui votaient avant communistes. Да, очень многие. Du temps où le Parti communiste était très fort. Et du temps de Georges Marchais et un peu avant. Et des endroits aussi qui votaient à la gauche. Et même les travailleurs ont soutenu Marine Le Pen plutôt. Oui. C'est très important. C'est pourquoi on assiste alors au changement très important de la politique globale, universelle, parce que le populisme s'affirme de plus en plus. Alors, le populisme, certains le classifient, il y a un populisme de droite, un populisme de gauche, mais en fait, la grande terreur du système, c'est que les populismes dits de droite et de gauche se rejoignent. Oh, plus que ça. Avant, je pensais qu'il faut unir la droite et la gauche libérale, antilibérale. La gauche antilibérale et la droite antilibérale. Mais finalement, je suis arrivé à la conclusion que ce n'est pas comme ça. Nous ne devons pas faire accepter cette division artificielle entre la gauche et la droite dans le peuple, parce que tout ça est projection de classe dominante. Donc nous devons... Le peuple s'en fiche d'ailleurs de la droite et de la gauche. C'est bien, il a raison. Moi, j'avais un oncle... Parce que le peuple veut du social, mais il veut la tradition. Alors, j'avais un oncle il y a quelques années qui votait tantôt à certaines élections pour Arlette Laguillet de Lutte ouvrière, et tantôt pour Jean-Marie Le Pen. Oui, c'est bien. Il n'était pas le seul. Et c'est très logique et très cohérent, je voudrais dire, parce qu'il s'agit de certaines maturations de populisme qui doit absolument rejeter cette scission droite-gauche. Qui provoque la colère et le mépris de la classe, de l'hyperclasse, de la classe dominante qui dit ces gens ne connaissent rien, ce sont des ignorants, ils ne devraient pas voter et qui pensent de plus en plus à un système censitaire ou un système sans élection. Socijalne pravde, recimo da kažemo bivše levice socijalne pravde i desnice vrednosti tradicijskih kolektivnog pamćenja i tako dalje, taj spoj je
nužan. To je bio veštački rascep na kome su parazitirale grupe političke. En fait, c'est très important ce à quoi... nešto uzeo Černiševskog? Da li možda kažeš, jesi li nešto uzeo Černiševskog? Ce à quoi les résultats au Parlement ne reflètent pas les rapports de force, pour parler de la France, en France, ne reflètent pas les rapports de force réels. On a assisté à l'éclatement des partis politiques. De droite et de gauche. Et droite libérale et la gauche libérale du système ne participaient pendant les élections. C'est vraiment le grand changement. Grand changement. Macron, c'est la bulle d'air qui fait illusion. Macron, c'est l'élite libérale pure, et contre lui, c'est le peuple européen et français. Et c'est très clair, et donc tous les restes ne sont pas importants. On peut se débarrasser des autres et commencer la lutte véritable des peuples contre les élites globalistes qui sont en Russie, en France, ou en Serbie. Donc, c'est la lutte des peuples différents contre l'élite plus ou moins unifiée. Et c'est ce que vous avez proposé. Nous devons organiser quelque chose, le réseau des peuples, pour unir les peuples dans leur lutte. Il faut lancer l'opération de la nouvelle résistance populaire. Oui, populaire, et non pas nationaliste, absolument. Parce que le nationalisme, c'est aussi la stratégie de l'élite globale pour diviser le peuple. Le terme est ambigu et il ne signifie pas la même chose selon les pays. Mais de toute façon, ce qui est très mauvais dans le nationalisme, c'est opposition d'un peuple à l'autre. Et c'est donc instrumentalisation. Pour moi, nationalisme, ça ne signifie pas la haine de l'autre. D'accord, mais il s'agit de sur quelle base on peut s'unir. Na kojim osnovama je moguće ujedinjenje. Il y a une confusion sur le terme parce que, par exemple, dans les Balkans, les nationalités, ça veut dire les ethnies. Et alors qu'en France, la nationalité, c'est un concept politique. Et il y a aussi cette différence entre la France et l'Allemagne, parce que la France, tu parlais de Volk. Les Français, les Allemands, même sans être les nationalistes, ont été plutôt volkisch. La communauté du peuple. Ein Volk, c'est le concept organique. Et la nation, c'est le concept politique. Basé sur identité individuelle. Et le folk se base sur l'identité pas uniquement parce que c'est une vieille histoire. La nation française s'est fondée sur est une nation autour d'un État, donc concept politique. Et c'est pas né en 1789. C'est pas né en 1789, comme le prétendent certains individus de la gauche, entre guillemets. Et la nation française existait bien avant la Révolution française. C'est pour ça qu'il faut bien expliquer, parce que les deux histoires de France et d'Allemagne sont différentes. Les concepts sont différents, il faut être très pragmatique. D'accord. Imamo još jedno pitanje, ajde uzet ćemo i ovo, to je Milisav iz Niša. Loznica? Ne, da, možda poznajemo Milisav iz Loznice, pa skoro da napravim lapsus. Milisav iz Niša, vrlo jednostavno pitanje, ali sve možemo još kroz to da kažemo. Gospodine Dugin, da li ste vi verujući čovek i na koji način vi shvatate veru? Vjeruju, tvoje vjeruju. U šta zapravo? Я православный христианин. Я родился в православной России. Конечно, это был Советский Союз, и поэтому я получил светское образование, но когда я стал понимать, что к чему, я обратился к своим корням. При этом я очень интересовался другими сакральными традициями, я их изучал, исследовал, но в результате я пришел к выводу, что даже факт нашего рождения не случайен. И если мы не сможем понять и защитить и сохранить свою веру, то как же мы будем вести себя в другой вере? Поэтому я считаю, что хотя православие – это открытая вселенская церковь, я все-таки считаю, что она открыта всем индивидуально. Но для русских это естественно и нормально быть православными. Поэтому для меня православие – это мой выбор, это выбор моего народа, это моя традиция, это моя культура. И я считаю, что если даже я что-то не нахожу
в православии, то виноват я, а не православие. То есть менять надо себя, искать надо лучше, изучать надо больше. И я считаю, что православная идентичность сделала нас теми, кто мы есть. Мы не помним уже себя, какими мы были до православными. И теми все лучшее, что в нас было до принятия православия, мы найдем, безусловно, в самом православии. Поэтому мне кажется немного странным сейчас язычество, которое пытаются возрождать, когда они противопоставляют язычеству христианству. Ведь на самом деле все хорошее, что было в язычестве, оно было взято в христианстве. И мы можем найти и это там. Да. И когда мы говорим о искусственном антихристианском язычестве, такого не было. Это иллюзия. Да. И, в принципе, в этом отношении для меня вопрос не стоит. У меня нет отторжения язычества, но современное язычество — это абсолютная пародия. Поэтому правильно должно быть искать корни своей традиции, своего народа через те формы, сакральные формы, которые сохранились и которые нас связывают с нашим прошлым. Evo to za naš srpski narod, samo sekund. Pravoslavlje je spoj grčko-vizantijske strogosti i ruske kreativnosti. Nama je u principu bliža ta ruska duša i taj deo, mada je to zajedno čini pravoslavnu veru, a ti svakako znaš, i o tome smo mnogo puta pričali gledalcima, za jednu briljantnu knjigu Nikolaja Berdjajeva "Smisao i značenje ruskog komunizma", gde upravo govori o... Ta knjiga je veoma, veoma popularna u Francuskoj. Le sens du communisme, le sens et la signification du communisme. Очень интересно, да, что если мы посмотрим вот эту идею Бердяева... Koja zapravo govori o korenu pravoslavnom, da bome, same šta je sve uzeto iz te ideje, i kad god se u Srbiji, a mi se u Srbiji još uvek psihološki nekada delimo na komuniste i na vernike, onda ja uvek kažem, ja uvek kažem, komunizam je star 100 recimo godina, a ovdje imamo 2500, pa sad šta je jače u čoveku? Именно. И очень интересно, что вот Бердяев показывает, что продуктом секуляризации православия может быть коммунизм, а продуктом секуляризации Западной Церкви становится капитализм. Точно, да. То есть это не значит, что коммунизм православный или что капитализм является протестантским. Но вообще говоря... Ali on shvatio da to jedno vodi ovome, drugo. A inače, slavljanofili su mnogo pre zapadnih autora neke stvari objasnili. Ajde da uzmemo u obzir i Berdjajeva, ali recimo Sergej Bulgakov je shvatio da je protestantsko osuđivanje siromaštva, on je to shvatio mnogo pre Webera. Da. Znaš što, Sergej Bulgakov je rekao mnogo pre Webera. Je me souviens, j'étais à Paris et je voyais pratiquement Jean Parvulesco tous les jours, autour des années 1980. Et il me disait, il y a un formidable renouveau de l'orthodoxie en Russie. Et nous étions sous le régime communiste de l'Union soviétique. Non, mais c'est très important parce qu'il avait publié dans un bulletin que je faisais qui s'appelait Correspondance européenne, un très long article pour étayer son opinion, sa thèse, le renouveau orthodoxe qui va tout balayer. Da, pravoslavlje nije prozelitsko, ali treba naši ljudi da znaju, imamo jedan sociološki fenomen zanimljiv, a to je da recimo jug Francuske masovno prelaze u pravoslavlje. Non, il ne faut pas exagérer quand même. Il y a une tendance. Il y a cette tendance, évidemment. Il y a une grande poussée d'orthodoxie dans la Légion étrangère. Ja bih sada, imamo još jako mnogo pitanja, to ćemo ostaviti za sljedeće emisije. Naši gledalci su u ovoj emisiji Pariz, Beograd, Moskva često slušali Sašu Dugina, uključivanje tvog dnevnika, i oni te poznaju. Oni su imali utisak da ti tu sediš jer si se ti uključivao. Ja bih da za kraj emisije kažemo u nakrst šta bi Saša predložio ili koju bi poruku rekao prvo francuskom narodu, pa onda srpskom, zatim da Yves kaže poruku za ruski i za srpski narod i na kraju ja. Tu as compris? Bon, si tu n'as pas compris, on va te dire. Da počnemo sa Sašom. Šta bi bila tvoja ozbiljna u ovom trenutku, užasnom za Francusku, jer Francuska je u lancima, Francuska je porobljena zemlja, to i stalno priča. Marina, ona je najjača, Nacionalni front je najjača politička snaga, ali je
onemogućeno im je, da oni nisu ni u parlamentu predstavljeni, znači većinska Francuska ne postoji. Francuska je pred građanskim ratom, situacija je užasna, a narod veruje da će se ponovo nešto podići. Šta bi ti njima poručio kao ruski rodoljub и, наверное, человек познат в целом свете? Я думаю, что, вы знаете, я был несколько лет назад на манифестации для всех, Маниф Пуртус. И я видел миллионы французов, которые не были крайне правыми, которые не были традиционалистами, которые были обычными французами, но которые выступали против гей-браков и против того разложения курса ультралиберального, который был. И этот Маниф Пурту, это был народ, на самом деле. Народ, которому не дают представительства. Сегодня в Европе существует, как вы правильно сказали, абсолютная либеральная диктатура. Это тоталитарный либерализм, который дает свободу быть только либералом. Я считаю, что через какое-то время Макрон может только одно — усугубить всю ситуацию, потому что либералы считают так: есть какая-то проблема, надо больше либерализма, чего-то не хватает, больше либерализма, есть большая миграция, надо больше либерализма, больше иммиграцию. И я абсолютно уверен, что гражданская война уже запрограммирована Макроном. Вот когда каждый француз, который проголосовал за Макрона, он сказал, это было голосование за неминуемую гражданскую войну. И я думаю, что просто здесь такой момент, что это идет против всего французского народа, французский народ будет жертвой, но этой гражданской войны, но эта гражданская война покажет, кто есть кто, потому что в конце концов французы — это великий народ. Я написал одну книгу в своей серии на Амахи, которая называется «Французский логос», Орфей и Мелюзина. Такое. Я очень люблю французский народ, французскую культуру, и я считаю, что почему я говорил об Орфее, потому что Орфей — это герой, который спускается в ад. И вот французский народ сегодня находится в нижней точке ада. То есть французский народ вместе с Макроном спустился в последнюю точку ада. Здесь происходит самая главная французская история, и либо французский народ исчезает, и мы говорим, этот был прекрасный народ, или он начинает подниматься. Это критический момент. Но сербскому народу я хотел бы сказать, что сейчас точка выбора. И точка выбора, потому что если двигаться в Европу дальше, это значит отказываться от Косово. Если биться в одиночку, это невозможно. Сейчас Сербию спасет только вхождение в Евразийский союз, потому что Россия, как мощная ядерная держава, признает Сербию в границах, включающих Косово. И если Сербия станет членом ОДКБ Евразийского союза, то проблема Косово будет нашей проблемой. Такое. Нашей, то есть мы же признаем, что это наша территория, сербская, и это очень серьезно. Кто что другой не признает, нас это вообще не волнует. И у Сербии сейчас есть шанс. Если этот шанс не использовать, мы видим сами, мы развалили Советский Союз, какой кровью дается нам восстановить его части. Если мы не используем сейчас шанс, который есть у Белграда, у Вучича, я даже не знаю, как будет складываться дальнейшая судьба, но если не использовать этот шанс и отдать Косово, то здесь тоже ничего хорошего не будет. Это просто фактически конец. Это, во-первых, полная делегитимация власти, во-вторых, это начало волнений, в-третьих, это война и насилие. Например, косовские сербы будут вычищены так же, как сербы из Краины, из Книнской Краины, и просто вот это будет геноцид. А следующим объектом геноцида будут албанцы, потому что дальше американцы, что вы думаете, они построят, потом вначале они уничтожат сербов, потом они примутся за албанцев. Juste un mot. C'est à toi maintenant de dire ton message aux Forgeons Russes, mais le bloc continental, forgeons le bloc continental avec l'aide de l'État russe ou à côté de l'État russe, et trouvons en Europe, de l'Atlantique au Pacifique, 1, 2 ou 3 points de rupture et établissons nos bases de libération nationale, sociale, continentale. Voilà ma conclusion. Dobro, i na kraju je ostalo meni da kažem
šta francuskom narodu, prvo ću se tebi obratiti. Znači, slušaj me. Mais quoi? Je vous souhaite la libération des chaînes. Neka živi francuski narod i se što pre Tu m'as bien dit d'ouvrir oslobodi. la bouteille, non? Sačekaj. Sačekaj malo. A Saši, tebi odgovaram samo kratko, jer ću odgovoriti i za naš srpski i za ruski narod. Teoretičamo svi, jer smo svi u tom svetu, teorije, nauke i tako dalje, ali baš zato hoću drugčije da ti odgovorim. Pa slušaj. Rasiju umom не понять, аршином общим не измерить, у ней особенная стать, в Россию можно только верить, Сербию умом не понять, аршином общим не измерить, в Сербию можно только верить. Прекрасно. Tu sam tela ti kažem da smo isto. J'ouvre le champagne, on ne pourrait pas faire ça à la télévision française, c'est interdit. Oh non, la télévision française. Nous, on est là. Tout est Paris, interdit. Belgrade, Moscou, znači, En France. Paris, Beograd, Moskva, za buduće ujedinjenje. La France est le pays de la liberté, mais tout est interdit. Oslobođenje sveta, pazi da se ne Ah ben ça, je sais pas, sve. hein, ça dépend. Inače, mi, dragi gledalci, u ovoj emisiji pijemo dobro vino, ali pošto imamo izuzetnog gosta, onda smo... Je mets sur le Ali premier ovo parce que... nije lažni, ovo je pravi šampanac. Et c'est du vrai champagne, hein, c'est pas du mousseux. Ovo je pravi, a ne lažni, zato što je u ovoj emisiji sve istina i sve je pravo. Attention, donne-lui celui-là parce que celui-là est un peu ébréché, j'ai l'impression. Ajmo. Attends, c'est pas fini. Hein. Sašanka, posipaj. Il y a de la mousse. Dobro. Dobro si otvorio, nije nigde iscurilo i nisi nas pokrio vodom, tako da je sve u redu. Ajde, dosta. Idemo. Ajde. Vive la France, qu'elle soit libérée bientôt. Vive la Russie. Et vive la Serbie. Da zdravstvuj Rasija. Živjela Serbija. Vive la Serbia. Vive la Serbia. Jednu minutočku. Za ujedinjenje i oslobođenje sveta. Cela peut bien passer votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France. À l'ennemi je ne tends pas la main.